Украинские медики выращивают раненым бойцам разрушенные кости по 10-15 сантиметров поврежденных участков. С помощью стволовых клеток они ставят на ноги военных, для которых раньше единственным выходом была ампутация. Эту методику планируют применять, чтобы восстанавливать любые поврежденные ткани. Секреты клеточной инженерии узнала Наталья Заморская. Александр уже перенес 27 операций. В зоне боевых действий взрывом ему раздробила пятку и сильно обожгло тело. Врачи четыре раза хотели ампутировать ногу, но боец не позволил. Врачу военному сказал, если ты меня отрежешь ногу, я тебе отрежу голову. Вот а так шили, шили, вышивали. Короче, в итоге Михайлович тут уже подрихтовал, забыл И будем танцевать. Раздробленную часть ноги вырастят заново с помощью уникальной методики, разработанной украинскими врачами. Для восстановления костей используют стволовые клетки. Культивированные стволовые клетки, которые мы получили от пациента, мы храним в криобанке, в криохранилище при температуре жидкого азота минус 196 градусов. В общем-то, они вот хранятся вот в таких кассетах. Стволовые клетки костного мозга и жировой ткани. И вот здесь вот лежат фрагментики малоберцовые косточки, из которой будут выращиваться клетки, те, которые позволяют стволовым клеткам быть только костными клетками. Если повреждение незначительное, медики обычно используют методику Илизарова, фиксируют ногу металлическими конструкциями, заставляя кость вытягиваться и срастаться. Но эта процедура очень длительная и неэффективная, когда раздроблен большой участок. С помощью новой системы лечения сложные повреждения врачи сращивают меньше, чем за полгода. Создали прекость. Вот в эту дырку была помещена вот эта вот косточка. И вот она полностью срослась. Прошло пять месяцев. Полтора, год полтора или пять месяцев, есть разница. Клетки – это очень умная вещь. Им надо сказать, куда идти и что делать. И они это будут туда идти и то делать. Операции по восстановлению костей уже сделали 15 бойцам. Для военных их оплачивает волонтерская организация. Но не все раненые соглашаются на такие процедуры. Боятся, что на них будут ставить опыты. По поводу там, разговоров о том, что это все эксперимент, это все не доказано. По этой методике защищена докторская диссертация, вот, где оппонировали ну, ведущие травматологи страны. И э, опыт клинический, э, клинического применения порядка 10 лет с помощью подобной методики научились лечить бесплодие некрозы восстанавливать хрящи наращивать новую кожу после ожогов омолаживать лицо в будущем планирует лечить даже сахарный диабет наталья заморская юрий кирча события канал украина